Как приятно делать субботнюю уборку не одному, а с друзьями. Особенно, если уборка не делалась в прошлую субботу. И в позапрошлую. Да и что говорить, и позапрошлую тоже. Слушай, сколько у тебя ненужных вещей? Это все нужное. Это нужно? Конечно. Понятно. А вот это? Обязательно. Ух ты! Чего там такое? Что там такое? Вот, чего нашел. Давай засветим. У тебя есть электричество? Чего нет, того нет. Побежали к Пину. У него оно точно есть. Ух ты! Ой, что это? Так, пустячок, вечный двигатель. Потребляет дрова, превращает их в энергию и, пожалуйста, может снова потреблять дрова. А электричество оно дает? Нет, ничего не дает, только берет. А зачем тебе электричество? Вот! О, замечательный экземпляр. Один момент. Бита энергия ветра превращает в электрическую энергию. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Ничего у тебя не горит. Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка. Не горит. А может, без ветра обойдемся? Один момент. О, какая компрессия! Нет, лучше с ветром. А где ветер-то? Ушел, не волнуйтесь. Земля круглая, когда-нибудь вернется. Мой год! Летчик, забор от капут. Придумал! Мы прокопаем дыру насквозь земли, и ветер вернется по этой дыре обратно. А вы что там делаете? Мы копаем дыру, чтобы когда ветер был на той стороне земли, он был и здесь. Вы что, с ума сошли? Здесь же будет жуткий сквозняк. Это вредно для организма. Немедленно вылезайте. Савунья, будь другом, не мешай. Подвергать здоровье опасности не позволю. А ветер ты вызывать умеешь? Не знаю, надо попробовать. Солнечная батарейка добывает электричество не из ветра, а из солнца. Плохой механик. Лампочки должны гореть, когда темно, а не когда светит солнце. Надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии. Ночью все должны спать. Может, все и должны, но не все могут.
Особенно, когда рядом с вашим домиком берлога, так сказать, Копатыча. И этот медведь так храпит, что у меня стены шатаются. Компрессия! Это же мощный источник энергии! Горит! Компрессия! Работает. Что такое? Что за свет? Копатыч, спи! Спи! Не знаю, как у вас, а у нас уборка целое приключение. Стоит только начать, и потом уже не остановиться. А зачем нам робот? Как зачем? Он будет за нас все делать. Вот ты убираться любишь? Нет. Вот, а он будет за нас убираться. И посуду мыть, и, в общем, все такое. И думаешь, Пин его уже сделал? Конечно! А что там делать-то? Я бы и сам сделал. Но ты же знаешь, я не механик, я больше по теории. Пин! Спит, что ли? Пин, давай просыпайся! Никого нет. Куда же он делся? Странный какой-то этот Пин. Вот как не придешь к нему домой, он все время куда-то девается. Слушай, Крош, пойдем отсюда. Что-то тут... Крош? Крош? Пин исчез! Что это? Понятно. Что понятно? Мне лично ничего не понятно. Пина похитили. Марсиане? Спасайся! Марсиане! Давай, Луноход, подходи! Сейчас
Пин! Я думал, что ты это марсианин, как тот, который бегает у тебя по двору. Найн, это механический няня, который я сделал для тебя. Но он получится слишком няня, слишком заботливый, агрессивно заботливый. Можешь его забирать, а я пока здесь прятаться. Нет, отпустите! Не хочу! Не надо! Это ежик. Не надо, отпустите! Ежик? Нет, не надо! Отпустите! Не хочу! Не надо! Спасите! Помогите! Крошка! Ежа надо спасать. Боюсь, он долго не продержится. Я, так сказать, взрослый. Мне не нужны пеленки. Эй, железное чучело, не хочешь обо мне позаботиться? Ку-ку, mein Lieben, komm zu mir! На помощь! Данкишон. А здорово мы ее, а? Мы пропали. Батарейка кончился. И больше не включай, занянчит. Я бы таких нянь на гвозди разбирал. Ежик, я тут подумал, а зачем нам, собственно, робот? Что мы сами не можем все сделать? Конечно, можем. А то от этого железа больше хлопот, чем пользы. Вечно надо батарейки менять. А если его, так сказать, заглючит, то... Не поймешь, чем закончится. Хорошо то, что хорошо кончаться. Бывают совершенно беззаботные дни, когда все дела откладываются в сторону. Думать ни о чем не хочется, а хочется только лежать на зеленой травке, мечтать о чем-нибудь приятном и радостном. Ой, Как раз хотел сходить в гости. Всю неделю об этом мечтал. Замечательный день, не правда ли? не понимаю, почему именно сегодня? Как будто назло. Ребята, что случилось? Ну почему не завтра? Почему не послезавтра? Почему сегодня? Лосяш по своим странным звездам сделал нам астрологический прогноз. И получилось, что Крошу сегодня лучше воздержаться от всех дел. А мне, представляешь, отдаться домашним заботам и не ходить в гости. Что делать, ума не приложу.
какая яркая сегодня корона у Альфа Центавра. А Марс меня просто беспокоит. Его аура сегодня не беспрецедентно А хотите прогноз? Мне что-то приспичило, и я всем сделал. Я в это не верю. Зря, мой любезный. Звезды говорят, что вам сегодня нужно ждать подарок. Тогда совсем другое дело. То-то мне сегодня так хорошо. О! Бараш, что ты здесь делаешь? Мне тут где-то подарок должен быть. Не видела? Здесь нет никаких подарков. А какой он из себя, твой подарок? Как трудно чего-то ждать, особенно если тебе неизвестно, что ты ждешь на самом деле. Мы все знаем. Показывай. Что? Как что? Подарок. Нет никакого подарка. Как нет? Должен быть. Вовсе не должен. И вообще мне не нужны никакие подарки. Если вам нужно, то вы подарки ждите, а я больше не могу. Лосяш, отмени подарок. У меня больше нет сил его ждать. Друг мой любезный, это не в моей компетенции. Нельзя остановить движение звезд. Потерпите немного, друг мой, день уже заканчивается. Пронесло. О? С подарочком! А нет, никакого подарочка. Может, ты его не там искал? Может быть, он был маленький, и ты его не заметил? Не переживайте, я сделал прогноз на завтра, точнее уже на сегодня. Друг мой любезный, сегодня вас снова ждет подарок. Везет же! Ай, молодцы! Ай, молодцы! Нюша третий день с перерывом на обед читала самую интересную книгу в своей жизни. Книга была с цветными картинками, толстая, но читать оставалось уже совсем немного. Так немного, что, пожалуй, мы можем дочитать ее вместе с Нюшей. Бесстрашный рыцарь прогнал испуганного дракона и улыбнулся освобожденной принцессе.
«Когда вы рядом, — сказала прекрасная принцесса рыцарю, — моему сердцу так радостно, что оно вот-вот выпрыгнет из груди». Потрясающе! Вот-вот выпрыгнет из груди. Ой! «А когда рядом вы, — сказал ей рыцарь, — меня переполняет нежное чувство, которое воодушевляет меня на новые подвиги». Он взял ее за руку и повел во дворец. Как? Все? Как это здорово быть принцессой. Все ради тебя совершают подвиги, всякие героические поступки. Пойду-ка я тоже воодушевлю кого-нибудь на подвиги. Для начала Нюша решила воодушевить ежика и Кроша. Они в это время ставили научные опыты, а в науке всегда есть место подвигам. Готово! Дать обратный отсчет. 5, Крош, 4, ежик, у меня такое чувство, 2, как будто меня стало больше. 1. Меня что-то переполняет. Писк! Ой, мама! Ой! Смотри, здорово! Ну вы! Совсем! Странно, но ни ежик, ни Крош не смогли воодушевиться на подвиги. Может быть, для этого нужен особый склад души, более восприимчивый. Нюша побежала воодушевлять Бараша. Все-таки Бараш был поэтом. Бараш, милый, здравствуй! Представляешь, я сегодня вдруг почувствовала, что мое сердце вот-вот выпрыгнет из груди. И... Бараш! Здравствуй, Нюша. Здравствуй еще раз! Что с тобой, Бараш? Ничего, просто я бездарность. Нет, ты не бездарность. Не надо. Давайте хоть сегодня будем искренне. Так что у тебя там с сердцем? Да так, ничего особенного. У Савуни есть хорошие сердечные капли из шишек. Я их пью, когда сильно волнуюсь. Иногда помогает. Хочешь? Как известно, в трудных ситуациях нужен совет. Нюша решила посоветоваться с Каркарычем, кого и на какие подвиги, в конце концов, она должна воодушевлять. Боже мой, Нюша, что случилось? Вот. Что, такая грустная книжка? Нет, там все замечательно. Принцесса. Все ее любят, совершают для нее подвиги. А для меня никто не хочет совершить даже самый маленький подвиг. Вследствие этого я так одинока. Понятно. Ну, для начала перестань плакать. Ты говоришь, что тебе стало одиноко, значит, ты обратилась по адресу. Кто лучше старого ворона может знать, что такое одиночество? Как-то судно, на котором я плыл, потерпело кораблекрушение. Меня выбросило на пустынный остров. Я целый день провел на нем в полном одиночестве, пока не обнаружил, что на другой конец острова выбросило другого пассажира. Им оказался принц из одного королевства. Принц! Это то, что мне нужно. Мне нужен принц, и как можно скорее. Спасибо, Каркарыч. Каркарыч, а где мне его взять? А у тебя, случайно, есть? Принц! Нюша обошла песчаную косу и дюны, проверяя, не выбросил ли на берег какого-нибудь принца, потерпевшего кораблекрушение. Любой из нас уже бы отчаялся, но она сидела и ждала, а принца, как назло, все не было. И когда Нюша все-таки собралась идти домой, то... О, прекраснейшая из прекраснейших! Я принц и пришел, чтобы совершить во имя тебя подвиг! Спасибо, лучше не надо. Я домой пойду. Это невозможно! Почему? Сначала подвиги! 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 Ой, мы решили сделать для тебя какой-нибудь подвиг. И сделали принца. Принца? Да я чуть не умерла от страха.
Я тоже. Ты еще не видела, какого мы сделали дракона? Нюша решила, что искать принца, сломя голову, дело рискованное. Вдруг попадется какой-нибудь беспардонный и мучайся с ним потом. А воодушевить на подвиги, как выяснилось, можно и ежика, и кроша, и сами видели даже бараша. У нас принцесс. Это запросто. Настроение – сложная штука. То оно есть, а то его нет. У бараша с наступлением осени настроение стало куда-то потихоньку пропадать. Он решил пойти прогуляться и поискать его. Здесь! Быстрее сюда! Бегу, бегу! Теперь сюда! Бегу, бегу, бегу! Нет, нет, теперь сюда! Бегу, бегу. Хорошо. Ну так, надо побольше прогреться, чтобы на всю зиму хватило. А если не хватит? Лучше не думать об этом. Бараш, отойди, солнце загораживаешь. Вообще-то сегодня дождь обещали. Подъем! Солнце уходит! Сюда! Здесь солнце! Бесполезно. Лето кончилось. Но мы же не успели прогреться. Увы, у меня, к слову сказать, тоже настроение какое-то несолнечное. Пойду к Савуне, напьюсь чаю, может, поможет. Ёлки-иголки! Ну давай попробуем еще разочек. А вот сейчас поднимем. Ну как настроение? Поднимается? А теперь попробуй с мятой и ольховыми почками. Эксклюзив. Нашла, наконец. Больше в меня не влезет. Какое тяжелое у тебя настроение. Никак не поднять. Протокол с минусом ему за поведение. О, придумала.
Я дам тебе рыбьего жира. Настраивай даже рояль. Я и так чувствую себя рыбой. Кругом сыро, пасмурно. Небо немножко солнца. У тебя есть что-нибудь солнечное? Где-то были солнечные часы, но без солнца они не работают. Бараш думал, что теперь настроение у него появится только весной. Ведь и осенью, и зимой солнца так мало, что не успеешь толком настроиться, как оно исчезает. Солнце? Не может быть! Вира! Так сказать, выше. Оптимально. Хорошо печет. Я заварила чай из лесных ягод. Они целое лето впитывали в себя солнце, согревают и создают солнечное настроение на 5 с плюсом. Прогревает. Создает. Ну просто лето какое-то. Друзья стояли под зонтиком и чувствовали, как они греют друг друга своим теплом, накопленным ими за лето. Еще они чувствовали, что этого тепла им хватит надолго и уж точно до следующего лета.